Причины лечения кашля с мокротой и температурой. Кашель – это рефлекторная реакция организма на попадание вирусов, бактерий, инородных тел, аллергенов в воздушные пути, а также на выведение мокроты. Причины, приводящие к развитию влажного кашля. Причиной его развития могут быть болезни органов дыхания, ОРВИ, грипп, бронхит, фарингит, пневмония, плеврит, абсцесс легкого, бронхиальная астма, туберкулез. Кашель возникает при этом и на едкие запахи, дым, поэтому очень большое распространение получил этот симптом среди курильщиков. Кроме патологии органов дыхания, поражение других органов и систем также может сопровождаться кашлем. Ими могут быть заболевания щитовидной железы, патологии сердечно-сосудистой системы, недостаточная работа желудочно-кишечного тракта, аллергические реакции. Кашель при этом может быть острый и хронический. По продуктивности он делится на сухой и мокрый кашель, то есть с выделением мокроты. Причинами кашля с мокротой является то, что слизь, продуцируемая бронхами и трахеей, при определенных патологических состояниях выделяется в большем количестве. В норме с помощью ворсинчатого эпителия этот секрет незаметно путем заглатывания эвакуируется из организма. При респираторных заболеваниях его количество увеличивается до 1 литра. Клетки эпителия не справляются с таким объемом слизи для выведения, вызывая тем самым развитие мокрого кашля. Болезни органов дыхания обычно начинаются с явления интоксикации и повышения температуры тела кашля. Вначале он сухой, температура тела субфебрильная или фебрильная. Спустя время кашель становится более влажным, температура тела снижается и наступает выздоровление. Нередко случается, что на фоне общего улучшения самочувствия, уменьшения лихорадки вплоть до нормальных показателей, сохраняется постоянный кашель с мокротой. Это бывает, если заболевание переходит в хроническую форму. Наиболее типичны такие клинические проявления при гипертрофической форме хронического фарингита. Атрофическая форма его сопровождается сухим, лающим кашлем. В некоторых случаях имеет место кашель с мокротой, насморком без температуры. Эта симптоматика может отмечаться у пациентов со сниженным иммунитетом, так как именно повышение температуры говорит о том, что организм борется с инфекцией. Но в тех случаях, когда заболевание имеет аллергическую природу, у пациента также развивается ринит, заложенность носа, а может быть и кашель с обильной, трудно отделимой мокротой стекловидного вида. Говоря о причинах влажного кашля, нельзя не сказать о такой довольно распространенной патологии, как бронхит курильщика. Для него характерен кашель в течение дня, особенно в утренние часы с большим количеством мокроты. Со временем у таких пациентов формируется обструктивный бронхит, сопровождающийся одышкой, затрудненным выдохом. Она бывает слизистая или слизисто-гнойная при гриппе, бронхите, пневмонии, пенистая, с примесью крови при развитии отека легких, зеленоватого цвета, отхаркивающаяся полным ртом при абсцессе легкого, с примесью крови при раке легкого или туберкулезе. Принципы лечения влажного кашля. Лечение кашля с мокротой подразумевает следующие этапы: лечение первичного заболевания, симптомом которого является кашель. Назначение лекарственных средств, направленных на уменьшение кашля, использование ингаляции и фитотерапии, если это требуется. Применение этих принципов лечения, прежде всего, касается кашля с мокротой при бронхите, фарингите. Помимо этиологического лечения, то есть возможного назначения антибиотиков, при этих заболеваниях применяются препараты, разжижающие мокроту и способствующие более быстрой ее эвакуации. Эти препараты делятся на две группы – муколитики и бронхолитики. Муколитики используют в случаях с вязкой, трудноотделимой мокротой. Наиболее известными такими средствами являются ацетия, бромогексин, амброксол, препараты, уменьшающие вязкость бронхиального секрета. Бронхолитики, средства, расширяющие бронхи, обладают более выраженным отхаркивающим эффектом, способствуя успешному отхождению мокроты. Наибольшее распространение они получили в случаях с бронхоспазмом, то есть при бронхиальной астме и аллергической природе заболевания. Эти препараты часто выпускаются в виде аэрозоля для более точного приложения. Наиболее известные бронхолитики – сальбутамол, биротек. Препараты эти весьма активны, концентрация в ингаляторах значительна, поэтому результат развивается быстро. Однако они имеют достаточно серьезные побочные эффекты, развитие тахикардии, нарушение ритма, а потому назначаются только под контролем врача.
Среди препаратов растительного происхождения, которые используются в качестве отхаркивающих средств, наибольшее распространение получили корень солодки, алтея, багульник, мать и мачеха, термопсис, эвкалипт, другие эфирные масла. Их применяют в виде отваров или ингаляций. Ингаляции можно получать как в условиях физиотерапевтического отделения поликлиники, так и в домашних условиях, используя для этого содовую минеральную воду и отхаркивающие травы. Теплое щелочное питье, молоко также оказывает свое положительное действие. При бронхоспастическом синдроме, также сопровождающемся кашлем с мокротой без температуры, большую роль в диагностике играет сбор анамнеза. Действительно, в некоторых случаях пациенты отмечают ухудшение при взаимодействии с какими-то аллергенами: пух, бытовая пыль, растения, пищевые продукты. Здесь уже без назначения антигистаминных средств не обойтись. Лечение, направленное на снижение аллергической реакции, приведет к уменьшению кашля. В тех случаях, когда после консультации врача, полученного корректного лечения, кашель с мокротой не проходит, требуется провести дополнительные исследования для получения уточненного диагноза. В случаях с подобной симптоматикой на первый план выступает такой метод, как рентгенологическое исследование органов грудной клетки. Он весьма информативен, позволяет увидеть усиление сосудистого рисунка, что отмечается при бронхите, или наличие очагов затемнения, характерных для опухолевого процесса или туберкулеза. Эти состояния также сопровождаются кашлем с мокротой без температуры или протекают при незначительном ее повышении. В том случае, когда рентгенологическое заключение не дает точного ответа, проводят компьютерную томографию для уточнения диагноза. Обязательно пациентам, у которых в течение длительного времени сохраняется сильный кашель с мокротой без температуры, проводят общий анализ крови и исследование мокроты. Подсчет лейкоцитарной формулы СОИ уже даст представление об остроте процесса и вероятности опухолевого роста в организме. Исследование мокроты может определиться с ее характером, наличием туберкулезного возбудителя. Итак, отвечая на вопрос, как вылечить кашель с мокротой, необходимо диагностировать заболевание, протекающее с данным симптомом, определиться с характером кашля и только затем приступать к назначению лечения.